Так, в этом видео хочу показать вообще камин, что это такое, как это работает в Америке, потому что в Украине все совершенно по-другому. Так, есть подставка под дрова и есть так называемая когла. Вот она закрылась. За один шнурок тянешь, а за этот шнурок сейчас она откроется. Опа, все, открылась. Закрывается, конечно, очень так редко, блять, как кошмар какой-то. Но открывается очень плавно и хорошо. Ну ладно, мы с ней. Этой коглой. Кстати, тяга очень даже хорошая. Следующий шаг. В Штатах есть дрова продают, а есть еще продают такие ящики с дровами. Здесь 9 бревен. Вот они лежат, 9 этих бревен. И они... Одно бревно горит 3 часа. Плюс к тому, что пишет, что распаливается очень легко, бла-бла-бла. Сделано в Америке. Стоят они, да, Мурчик? Стоят они $24, 9 бревен. Это, грубо говоря, $3 одно. Так, вот оно. Одно бревно в таком пакетике. Я сам первый раз вот это открываю, честно говоря. Получается внутри прессованная, как будто... На вид оно, честно говоря, прессованная какая-то бумага. Но она не то, что прессованная бумага, она пропитана чем-то, как бы сладким, как будто с сахаром. Ну, я не знаю, сладкое ли оно или нет, но оно липкое. Оно липкое. Так, сейчас минуточку. Ради эксперимента у меня есть бумага. Но попробуем распалить обычными спичками, правда длинными такими. Интересно, распалится или нет? Опа. Я не знаю даже, как это распаливать вот этой спичками. Ну, как бы она длинная. Может и пойдет жара. Они разжигаются. Все равно медленно. Пец. Амен. Не знаю. Сейчас попробую бумагу подложить, это будет быстрее намного все это процесс идти. Так, подложил бумагу. Сейчас я бумажку как запалю. Как быстро пойдет она гореть. Все будет намного быстрее. Тяга хорошая, довольно. Конечно, в хате холодно, когда когла открыта, то в хате будет капец. Пока его распалим.
бумага начала дымиться, и оно все тушится. Бумагу нельзя подлаживать. Она начинает дымиться и все идет. Я так предполагаю, что это бревно, оно просто дымит, ну, то есть это вид создает, что там что-то горит, но тепла оно не дает. 3 часа. Оно горело 3 часа, это трындец. Кстати, тяга очень хорошая. Хоть небольшая такая, углубление, но тянет, ё-моё. Шикардосно вообще тянет. Ладно, пока сейчас нечего показывать. Сейчас поставлю на паузу. И покажу там спустя 5 минут. Когда оно разгорится, надеюсь. Оно разгорится. Ну, костер горит. Ну, чтобы оно жар давало такой сильный, ни хрена не дает. Когда я сухие дрова подкидаю, тогда да. А так не очень. Одно радует, что в течение 3 часов не надо ничего подкидать, все будет гореть и будет вид красивый. Ну, и, конечно, тепло есть. Небольшое, но оно есть. Прикольно. Вот такая ерунда. $3 бревно. В среднем примерно. Ну и не воняет, конечно, дровами. Оно горит. Дыма вообще нету. Вот я бревна кидаю вот эти. От него дым идет. А вот этого дыма вообще нет. То есть не нужно будет чистить дымоход от дыма. Ну вот этого сажи. Эти полена вообще не делают никакой сажи. Это хорошо. Обычные дрова делают сажу.